안녕하세요. 반갑습니다. 북한 개방방송의 오픈어 선교사입니다. Здравствуйте. Рад встрече. Я миссионер, открывающий открытые вещания Северной Кореи. 북한 백성을 살리는 길은 중국처럼 개방하는 것입니다. 동북아 평화도 북한을 개방하는 일입니다. Чтобы спасти севернокорейский народ, нужно открыться, как Китай. Мир в Северо-Восточной Азии также предлагает открытие Северной Кореи. 오늘부터는 소영성 목사님의 복음을 통하여 생명으로라는 책의 내용을 유튜브로 방송하려고 합니다. Начиная с сегодняшнего дня, мы будем транслировать на канале YouTube содержание книги пастора Со Хён Сопа «Книга к жизни через Евангелие». 첫 번째 시간으로 만물 위에 계시는 하나님을 믿으십니까? 라는 제목으로 말씀을 드리겠습니다. Прежде всего, верите ли в Бога, который над всем сущим? 성경에는 만물 위에 계신 분과 만물 안에 사는 세계로 나누어집니다. В Библии он разделен на того, кто превыше всего, и мир, живущий внутри всего. 하나님은 만물 위에 계신 창조주이시며 인간은 만물 안에 있는 피조물입니다. Бог – творец всего сущего, а люди – творение внутри всего сущего. 죄인으로 태어난 인생은 만물 안에 갇혀 있으며 빈손으로 돌아갑니다. Жизнь, рожденная грешником, принадлежит всему, оказывается в ловушке и возвращается с пустыми руками. 기독교 신앙은 믿음으로 시작이 됩니다. 그리고 그 신앙은 이해함으로써 지속이 됩니다. Христианская вера начинается с веры, и эта вера продолжается через понимание. 잘 모르고 이해하지 못하는 신앙은 맹목적인 신앙이며 결국은 그 믿음은 소멸되고 맙니다. Вера без знания и понимания – это слепая вера, которая в конечном итоге исчезнет. 신학은 성경의 내용을 해석하고 이해하는 역할을 합니다. 하나님에 대한 모든 질문은 신학의 범주에 들어갑니다. Теология играет роль интерпретации и понимания содержания Библии. Все вопросы о Боге относятся к категории богословия. 신학은 하나님에 대한 물음이며 나아가는 논쟁입니다. 논쟁 없는 신학은 죽은 것과 같습니다. Теология – это вопрос о Боге и даже дискуссия. Теология без дебатов мертва. 우리가 하나님을 생각하고 하나님에 대하여 말할 때 하나님께서는 우리를 움직이게 하셔서 변화시킵니다. 이것이 신앙입니다. Когда мы думаем о Боге и говорим о Нем, Бог движет нами и изменяет нас. Это вера. 신학은 신앙의 전폐 문제를 결정할 수 없으며 단지 신앙의 내용을 밝혀줄 뿐입니다. Богословие не должно вмешиваться в веру, а лишь освещать содержание веры. 신앙과 그 신앙의 내용을 이해하게 하는 신학은 하나님의 말씀으로 근거합니다. Богословие, которое помогает нам понять цель и содержание веры, основано на Слове Божьем. 다음은 근대 잘못된 신앙의 논쟁 세 가지를 말씀을 드리겠습니다. Далее я расскажу о 3 ошибочных богословских спорах в наше время. 20세기 기독교 신학의 논쟁은 신앙의 출발이 계시인가 상황인가의 문제로 함축됩니다. Дебаты в христианском богословии XX века начинаются с вопросов, является ли начало веры откровением и является ли это ситуацией. 대표적인 학자 루돌프 볼프만은 기독교 신앙은 현재 존재하는 어떤 것이 있으며 이것은 결단과 현실을 요구한다고 정의하였습니다. Представительный ученый Рудольф Бултман определил христианскую веру как нечто существующее в настоящем, и что это требует решения преданности делу. 실제로 일어났던 역사적인 사실보다 오늘 우리가 십자가와 부활의 신앙을 살고 있는지의 상황을 더 중요하게 여겼습니다. Мы считали то, как мы живем сегодня с верой в крест и воскресение, более важным, чем тот исторический факт, что это действительно произошло. 그런데 문제는 복음에서 정의한 죄로부터 구원에 대한 내용이 퇴색되고 상황으로부터 구원으로
대치했다라는 것입니다. Однако проблема в том, что содержание спасения от греха, определенное в Евангелии, потускнело и было заменено спасением от обстоятельств. 이는 기독교 신앙의 출발점을 계시가 아닌 상황에 두는 오류에 빠뜨렸습니다. Это привело к ошибке, заключавшейся в том, что отправной точкой христианской веры были ситуации, отличные от откровения. 이때부터 구원이 인간이 당연한 상황을 해결해 주는 것으로 간주되기 시작하였습니다. С этого момента спасение стало требоваться как решение ситуации, с которым сталкивается человек. 이렇게 접근하면서 해결되지 않는 문제에 대하여 하나님에 대한 불신이 생깁니다. 신앙의 방향도 모호해집니다. Приближаясь к этому, мы развиваем недоверие к Богу в отношении нерешенных проблем. Направление нашей жизни, веры, также становится двусмысленным. 이로 말미암아 하나님의 말씀까지도 그저 우리의 어려운 상황을 해결해주는 하나의 도구로밖에 여기는 신앙을 가지게 되었습니다. Благодаря этому у меня появилась вера, которая рассматривает даже Слово Божие просто как инструмент для решения наших трудных ситуаций. 1950년대에 에른스톤 케제만은 역사적 예수에 대한 탐구는 예수께서 전하고자 하신 궁극적인 사역인 하나님 나라의 실현이라는 점을 밝혀냈습니다. В 1950-х годах исследование Эрнстом Кассиманом исторического Иисуса показало, что высшим служением, которое Иисус стремился передать, было осуществление Царства Божьего. 이로 인하여 기독교 신앙의 목적이 단순히 땅의 것에 기속되는 상황 해결이 아니라 하나님 나라에 참여하는 것으로 파악이 되었습니다. Из-за этого целью христианской веры принималось участие в Царстве Божьем, а не просто решение ситуаций, относящихся к земным делам. 하나님 나라의 참여는 만물에 속하여 지배받는 상황에서 해방이 됩니다. Участие в Царстве Божьем освобождает нас от ситуации принадлежности всему сущему и подчинения силе всего сущего. 모든 상황에서 하나님을 인정하며 만물 위에 통치하시는 하나님께 초점을 맞추게 합니다. Это позволяет нам признавать Бога во всех ситуациях и сосредоточиться на Боге, который царствует над всем. 이 두 번째 20세기 기독교 신학의 특징은 말씀을 통하는 것보다 감정적인 경험을 중시하는 것입니다. Вторая особенность христианского богословия XX века заключается в том, что оно придает большое значение эмоциональному опыту, чем Слову Божьему. 이것도 만물 위에 계시는 하나님의 말씀이 아닌 감정적인 경험으로만 알려고 하는 교회들로 발전되었습니다. Это также привело к появлению церквей, которые стремятся познать Бога, которые над всем сущим только через эмоциональный опыт, а не через слова. 이런 신학은 성경적인 진리보다는 감정의 경험에 더 비중을 두게 하였습니다. В богословии большое внимание уделялось эмоциональному опыту, а не библейской истине. 심지어는 성령을 전달 가능한 물질적인 요소로 간주하면서 감정적인 체험과 성령의 체험을 동일시하였습니다. Они даже приравнивали эмоциональные переживания к переживанию Святого Духа, рассматривая Святого Духа как материальный элемент, который можно передать. 참된 신앙이란 자기 안에서 감정적인 체험이 일어나지 않았더라도 하나님이 나와 함께 하신다는 확신을 하는 것입니다. Истинная вера – это уверенность в том, что Бог с вами, даже если внутри вас не произошло никаких эмоциональных переживаний. 참된 신앙은 감정적인 체험이 아니라 영원하신 말씀에서 오는 확신입니다. Истинная вера – это не эмоциональное переживание, а уверенность, полученная от вечного слова. 세 번째, 20세기 기독교 신앙의 또 다른 특징은 인간 중심의 신학이라는 것입니다. В-третьих, еще одной характерной характеристикой христианской веры XX века является теология, ориентированная на человека. 이런 신학은 인간이 교만하여 하나님이 되고자 하는 인간의 욕망을 반영하고 있습니다. Эта теология отражает гордость человека и его желание стать Богом. 그들이 주장하는 기독교는 현세적 인간성의 회복에 목적을 두어야 한다는 것입니다.
Христианство, утверждают они, должно быть направлено на восстановление человеческой природы в этом мире. 이런 인간 중심의 기독교는 참된 인간으로 가야 할 길을 제시하면서 그것이 진리라고 설파하였습니다. Это христианство, ориентированное на человека, представляло путь, по которому должны следовать истинные люди, и проповедовало, что это истина. 그리고 이런 신학을 가진 사람들은 하나님이 인간을 창조한 것이 아니라 인간이 하나님을 만들어냈습니다. И люди с этой теологией, то есть богословие, верят, что не Бог создал людей, а люди манипулировали Богом. 그리고 하나님은 인간을 위하여 존재한다라는 것입니다. И они утверждают, что Бог существует для людей. 이와 같은 신앙의 관점은 결국 기독교 신앙도 인간의 삶의 질을 높여주는데 기여해야 한다는 결론을 이끌어냅니다. Такой взгляд на веру в конечном итоге приводит к выводу, что христианская вера должна также способствовать улучшению качества человеческой жизни. 세상에서 성공을 하나님 앞에서 성공이라고 착각하게 합니다. Это заставляет нас ошибочно принимать успех в мире за успех перед Богом. 경제적으로 윤택하고 자녀들도 다 출세하여 부족함이 없이 보일 때 축복받았다고 인정을 해줍니다. Когда мы финансово благополучны, все наши дети успешны, и вам кажется, нет недостатков, вас признают благословенным. 반대로 사업에 실패하고 자녀 교육에도 실패했다면 하나님을 잘 믿지 않아서 그렇다고 깎아내립니다. С другой стороны, если вы терпите неудачу в бизнесе или в образовании своих детей, унижают вас, потому что вы не верите в Бога. 이상으로 언급한 세 가지의 종류의 신학적 사상은 하나님을 만물 안에 갇힌 신으로 간주하게 했습니다. Три типа богословских идей, упомянутых выше, привели нас к предоставлению о Боге, как о Боге, заключенном внутри всего сущего. 다시 말해서 기독교 신앙을 상황의 해결, 감정의 중심, 윤택한 삶을 위한 수단 정도로 제한한 것입니다. Другими словами, христианская вера ограничивалась решением ситуации, верой, основанной на эмоциях, а не на завете и средством достижения богатой жизни. 하나님이 지은 모든 피조물은 만물 안에 속해 있습니다. Все творения, созданные Богом, принадлежат всем вещам. 만물을 지으신 하나님은 만물 안에 아닌 만물 위에 거합니다. 그리고 만물은 그 지으신 하나님을 위하여 존재합니다. Бог, сотворивший всякие твари, обитает не в них, а на них, и все вещи существуют для Бога, который их создал. 그러나 잘못된 신학의 사조들이 하나님을 만물 안에서 끌어내렸습니다. 만물 안으로 끌어내렸습니다. Однако ошибочные богословские тенденции низвели Бога во всех вещах. 하나님은 그저 만물 안에 생긴 내 문제를 해결해주고 신비한 감정을 체험하게 하며 만물에 속한 나의 삶을 윤택하게 해주는 신 정도로만 생각합니다. Я думаю о Боге только как о Боге, который решает мои проблемы во всем, позволяет мне испытывать таинственные эмоции и обогащает мою жизнь во всем. 참 하나님은 만물을 초월하여 계시며 만물 위에서 만물을 다스리는 유일하신 신이십니다. Истинный Бог превыше всего и является единственным Богом, который правит всем. 만물을 초월하여 계시는 영원한 하나님과의 만남은 예수 그리스도를 통하여 가능합니다. Встреча с вечным Богом, превосходящим все, возможна через Иисуса Христа. 상황에 지배받는 인간은 마치 아버지 품을 버리고 돼지우리에서 살았던 탕자와 같은 삶입니다. Человек, управляемый обстоятельством, подобен блудному сыну, который бросил отца и жил в свинарнике. 예수 그리스도는 자신을 보고 들은 증거를 통하여 자기를 믿는 자들을 만물 위에 계신 하나님께로 인도합니다. Иисус Христос ведет тех, кто верит в Него, Богу, который над всем, посредством свидетельств, которые Он видел и слышал. 영원에서 오신 그리스도 안에서 누리는 영원한 세계로 나가는 것입니다. Это значит перейти в мир вечности, наслаждаясь Христом, пришедшим из вечности. 이것은 마치 지하실에서 살던 인간이 최고층으로 상승하여 사는 것과 같습니다. Это похоже на человека, живущего в подвале и поднимающегося на самый верхний этаж. 세계 종교는 다신론, 일신론, 유일신론 세 가지를 말하고 있습니다. Существует три мировые религии: политеизм, монотеизм и единобожие. 다신론은 다자의 신 중에
하나로 모든 신에 동등한 가치를 부어야 합니다. Политеизм является одним из многих богов и придает равную ценность всем богам. 이와 같은 생각은 어느 신이든지 믿으면 된다는 다원주의 신앙을 받아들입니다. Этот тип мышления включает в себя плюралистическую веру в то, что можно верить в любого бога. 다음에 일신론은 이 신이 모든 신 중에서 가장 뛰어난 존재라고 믿습니다. Далее, монотеизм считает, что это бог, превосходящий из всех богов. 내가 섬기는 신이 그 어떤 신보다 뭐라고 특출하여 신 중에 신이라고 믿습니다. Они верят, что бог, которому они служат, превосходит и особенный всех других богов и является богом среди богов. 이에 다른 신들은 모두 배척 대상이 되고 이로 인하여 종교 간의 갈등과 대립과 반목이 생깁니다. В результате все остальные боги становятся объектами исключения, что вызывает конфликты, конфронтацию и враждебность между религиями. 유일신론은 모든 신 위에 계신 하나님이십니다. 곧 만물 위에 계신 하나님이십니다. Единственный монотеизм – Бог превыше всех богов. Это Бог превыше всего богов. 만물 위에 계신 하나님을 알지 못하면 유일한 신인 하나님을 일신론적인 신으로 전락시켜 만물 안에 갇힌 신으로 만들어버립니다. Если мы не познаем Бога, который превыше всего, Бог, единственный Бог, сведется к монотеистическому Богу и станет Богом, запретным внутри всего сущего. 사도 바울은 일신론적인 신으로 하나님을 열심히 믿었습니다. Апостол Павел горячо верил в Бога как монотеистического Бога. 그러나 만물에서 만물의 주가 되신 그리스도를 다메섹 도상에서 만났습니다. Однако по дороге в Дамаск мы встречаем Христа, который превыше всего и является Господом всего. 이후 그는 이스라엘의 하나님을 믿던 자에게서 만물 위에 하나님을 믿는 자로 변화됩니다. После этого он превращается из верующего Бога Израиля в верующего Бога превыше всего. 그리고 이렇게 고백합니다. 하나님은 한 분이시니 곧 만유의 아버지시라. 만유 위에 계시고 만유를 통일하시고 만유 가운데 계시도다. 에베소서 4장 6절. И я признаюсь в этом, ибо один Бог, Отец всего, который над всем, соединяющий все и пребывающий во всем. Ефесянам 4:6. 예수 그리스도는 유일하신 하나님의 독생자 아들이십니다. 예수 그리스도는 하나님 아버지의 모형이십니다. Иисус Христос – единородный Сын Божий. Иисус Христос – это прообраз Бога Отца. 예수 그리스도의 복음을 알고 복음을 통하여 생명을 얻고 그로 인하여 만물 위에 하나님을 알게 되어야 비로소 참 하나님을 만날 수 있습니다. Только когда вы познаете Евангелие Иисуса Христа, обретете жизнь через Евангелие и тем самым познаете Бога превыше всего, вы сможете встретить истинного Бога. 복음을 통하여 얻는 생명은 우로부터 태어나는 생명이요 아들 안의 생명입니다. 이는 영원한 생명입니다. Жизнь, обретенная через Евангелие, это жизнь, рожденная свыше. Жизнь в Сыне – это вечная жизнь. 이 생명은 만물에 계신 영원의 하나님과 그의 아들과 교제함으로써 날로 풍성해집니다. Эта жизнь день ото дня обогащается благодаря общению с вечным Богом и Его Сыном, который над всем сущим. 예수 그리스도의 십자가는 만물 위에 영광의 하나님께로 들어가는 영생의 문입니다. Крест Иисуса Христа – это дверь в вечную жизнь, прежде всего к вечному Богу. 영생을 얻은 자는 만물 위에 하나님과 연합되는 신비와 기쁨을 누립니다. Те, кто обретает вечную жизнь, наслаждаются тайной и радостью соединения с Богом превыше всего. 예수님과 함께 만물 안에 갇히지 않고 만물 위에 함께 거하게 됩니다. Вместо того, чтобы быть в ловушке всего с Иисусом, мы живем вместе превыше всего. 만물 안에서 당하는 극한 고통을 만물 위에 하나님과 연합하여 넉넉히 감당합니다. Чрезвычайную боль от пребывания в ловушке всего сущего можно с комфортом перенести, объединившись с Богом над всем сущим. 복음을 통해 생명을 얻고 만물 위에 하나님을 신앙하는 자는 이렇게 고백합니다. Так исповедуют те, кто обретает жизнь через Евангелие и верит в Бога превыше всего. 만물 위에 계신 하나님께 세세 영광 찬양이 있으리로다. Хвала Богу, который над всем. Римлянам 9:5. 만물 위에 계신 하나님께서는 창세 전부터 영원까지 계시고
아니고 우주보다 크시고 공간에 제한이 없으신 분입니다. Бог, который превыше всего, существует от сотворения мира до вечности, больше Вселенной и не ограничен пространством. 다음에는 하늘에서 오신 인자, 하늘에 속한 말씀을 증거하다라는 제목으로 말씀을 드리겠습니다. Далее, Сын Человеческий, пришедший с небес, свидетельствует о небесном слове. Я расскажу вам под этим заголовком далее. 지금까지 시청하여 주셔서 감사합니다. Спасибо за просмотр. 다음에 만날 때까지 안녕히 계십시오. Пока, до следующей встречи.